Россия, любимая наша страна, могучая воля, великая слава, мое достояние на все времена. Что все равно, как бы там ни было, мы, наверное, знаете, жители своей страны, и для нас это тоже не пустой звук. Люди, погибшие, сражавшиеся за нашу. Так что свобода, да, но мы не оторваны от этой страны. Мы в этой стране, и это наши родные, близкие. Должно совмещаться в человеке все. Но, скажем так, честность и совесть, она априори, ну, в приоритете. Страну. Поэтому мы принимаем участие в этом празднике. Мы очень рады. Наш флаг – это наша гордость, наша честь, наша доблесть. Мы только воспитываем патриотизм. Так что все впереди.